Я думаю, что любой человек, который ведет бизнес в нашей стране, подпишется под моими словами. Очень сложно собрать команду единомышленников, которая мыслит как ты, которой интересно то, что ты делаешь, и которая хочет это делать вместе с тобой. До встречи с Сергеем по поводу начала проекта я работал в интернет-рекламе. Сергей рассказывал про свое такси, про те перипетии и вызовы, которые ему приходилось решать. Ура! Уже 2,5 года мы делаем бизнес-такси. Я очень хорошо помню то состояние, когда мы выпустили на линию первую партию машин, и в течение целой недели я не мог спать по ночам. Я понимал, что пройдет неделя, и нам надо будет заплатить водителям зарплату. Сколько денег они нам заработают, было совершенно непонятно. А вот сколько денег мы им заплатим, это было понятно. И это было очень много. Мы начали искать решение, как можно проконтролировать водителя, как можно над ним поставить контролирующее звено и как можно заработать на этом больше. Мы поняли, что нам надо разрабатывать свое собственное программное обеспечение. Наше ПО – это инновация. Мы берем и помогаем таксопаркам отслеживать работу их водителей, через какие бы агрегаторы они ни работали. Если у таксопарка есть водитель, который работает одновременно по 3 системам, таксопарк получает некую кашу из цифр, которую надо переварить и выдать одно единственное число – сколько денег заработал этот водитель. Наш продукт представляет из себя облачный сервис. Это диспетчерская, в которой вы можете подключить свой аккаунт одного из агрегаторов и видеть все, что происходит с вашими водителями на линии. На карте диспетчер может увидеть, куда двигается водитель, с какой скоростью он двигается. Мы видим все смены водителей и видим, когда водитель простаивал. Мы можем посмотреть, где водитель находился в данный момент времени на карте. Простаивает ли он на месте, пропускает ли он заказы, уходит ли он с линии для того, чтобы поработать на себя и поработать от бордюра. Все это видно в нашей программе. Мы направляем водителей в те области, где есть заказы, и можем контролировать их работу. И программа в связке с диспетчерами дала очень серьезный прирост в прибыли. Свести воедино водителей, работающих в разных системах внутри одного окна, такого до нас не делал никто. Это дало серьезный толчок к развитию компании и к появлению новых проектов внутри нашего таксопарка. Когда мы начали делать софт, мы поняли, что программный продукт, который мы разработали для себя, он интересен рынку. Каждый, кому мы показывали, говорил нам: я хочу пользоваться этим, поставьте это мне. Мы понимаем, как работает такси, что нужно таксопаркам, стараемся это сделать максимально удобно и просто. В интерфейсе разберется даже ребенок, и мы уже в первые же дни запустили водителей работать на смену, начали их контролировать и оплачивать их труд уже по данным этой системы. Большинство таксопарков сейчас переходят на работу с агрегаторами. Старые таксопарки с рацией, с картой отмирают. Это становится невыгодно. Начинали с 3 машин, с 3 арендованных маленьких автомобильчиков. Парк до 20 машин мы разогнали совершенно спокойно, штатом в 3 человека. Если бы не было этой программы, это было бы физически невозможно. Внедряя подобный инструмент в свою деятельность, таксопарк увеличивает свой доход. А если увеличивается доход таксопарка, он может позволить платить водителям более высокие зарплаты. И в такой системе выигрывают все. В нашей компании порядка 200 автомобилей в парке. Для того, чтобы обеспечить контроль водителя, примерно на 50 автомобилей мы выделяем одного диспетчера. Let's Taxi – это на сегодняшний день на рынке самая удобная система. То есть мы пробовали использовать еще там ряд таких программных ПО, программных решений. Но ни одна не дала конкретного практического результата. Вот это было знакомство, которое полностью развернуло нашу стратегию развития.